Армии, командующий армией генерал-лейтенант Гулай Анатолий Григорьевич. Разный рачок возглавляет начальник сама первый заместитель командующего армии генерал-майор Татьянинко Александр Владимирович. Государственный флаг России в руках лучших офицеров объединения, полковника Сарамика Александра Александр Викторовича, а вестерсами являются полике Алексей Гудлин и Владимир Богомолов.

Перед ветеранами Великой великими войны, руководителями правительства и законодательного собрания области, администрации города Республики проходят колонны ветеранов, военных пунктов, локальных поезд и военных компетентов. Возглавляет по разные расчеты кавалер военных и военных на склоне небольших встреч генерал-майор Стюбин Владимир Васильевич ветеранов армии флота. Возглавляет кавалер ордена за военные заслуги многих медалей полковник Пирожничев Григорьевич. Перед колонна ветеранов боевых действий. И медали ордена за второй степени. Командир Субтитры DimaTorzok

Федерации Армении города На площади юные патриоты России. Подальон южности военно-патриотических работы подробнее. Подальон восстановляет директор центра, депутат городского совета, кандидат педагогических наук, отличный народ.

регулярно прыжки Перед трибуной проходят курсанты школы «Юный моряк», руководимые капитаном Дамаса, ветераном вооруженных сил и истинным Валерием Петровичем. Специальная морская подготовка позволяет подросткам в достаточной степени познакомиться с жизнью и бытом моряков. Курсанты этой школы мечтают связать свою жизнь именно с морем.

Майор Табанка Багаутинов на их заявление. Большая, большая, большая. игрушка. проходит рота курсантов школы школе юной возглавляемые ветераном ветерана вооруженных сил. Майором Табанка убили в с Владимиром Алексеевичем. Курсанты этой школы получают достаточные знания и навыки при работе в ходе ликвидации последствий аварий, катастроф и сети или бедствий. Курсанты готовы в любой момент выйти на помощь. в да, на площадь вступает рота курсантов школы «Юный разведчик», возглавляемые ветераном воздушно десантный бой подполковником Сабата Колесниковым Александром Васильевичем. Большинство учеников прошли в честь военных служб вооруженных сил, в том числе и в горячих точках. Перед трибуной проходит рота курсантов школы юный пограничник, созданная в 1992 году. Возглавляет школу ветеран вооруженных сил, полковник запаса Комаров Евгений Александрович. Курсанты школы готовятся в будущем надежно защищать попутные границы Российской Федерации. Парадом в батальона рота курсантов школы юный ракетник». Школа создана в 2000 в 1947 году на базе 31-й Оренбургской ракетной армии школу возглавляет ветеран вооруженных сил полковник Амаса Перемечаев Сергей Петрович. Проводят курсанты школы будущего офицера, возглавляемые ветераном вооруженных сил, полковником Тамаса, Горяновым Шрухставом, Таким Караевичем.

школа создана в 2007 году совместно с водоюзом корпорации предприятий Марков и Ко. школу старший лейтенант Запада Ситник Дмитрий Анатольевич. У этой школы с гордостью несут службу у обелисков вечной славы героям.